буран. Такие переметы. Но это еще маленькие. Дальше будет еще лучше. Здесь реальный сугроб. Большой, если кто-то уже проходил. Пояс, по-моему. Ого! Блин, застряла. На коленках. Ужас. Оба. Нога провалилась. Тут реально по пояс. По чьим-то следам. Выбралась кое-как. Начала работать техника, что здесь ни одной машине реально не проехать. Такие последствия у нас. Количество снега. Просто снежные заносы. Завалы. Дуть так и не прекращает. Снег до сих пор идет. Смотрим, что у нас на улице. Кто-то тоже уже проходил. Здесь, кстати, твердо. Так не проваливается. Ой, здесь вообще голо. Местами буду. Это капец. Все занесло.